С солдатам бригаден! От нашей роты никого не осталось в живых. Все погибли. Кто-то сбегает, пятьсотится. Я прекрасно понимаю, я бы сам был убежал, но не могу. Обнолят. Цель это э -э пощупать. С огнем играете, С огнем играете! Серед експерти на Росії продовжують годувати російський народ своїм і ПСО про якийсь там бунт у лавах збройних сил України. Саме так загарбники намагаються хоч якось виправдати свою поразку на фронті. Старі тільки ті, которые причитають терпіть, но для того щоб спасти остатки української нації, на мой взгляд може бути звучать парадоксально, ми повинні усилити огнівою давлення на їх позиції, зробити для них невозможним супротивні розвивати. полностью их логистические а, линии снабжения и коммуникации, то есть довести их до состояния голода, фактически невозможности продолжения действия на линии фронта, и для начала, чтобы они начали бунтовать против собственных командиров и наемников, а также натовских военнослужащих, которых их ставят просто на передний край, предпочитая укрываться ими как щитом. У нас хватает средств в том числе по поводу поляков, которые этим регулярно занимаются с украинцами. Вот тогда, когда на Украине начнется такая смута, У нас з'явиться якась можливість швидко завершити конфлікт, ні переходять ще більш рішительним аргументом того самому свойства, яке ми с вами говорили в першій честі програми. До речі, про окупантів. Це Владимір Зайцев. І він розповідає, що від його роти вже нікого не залишилося живими. Всі загинули. І деякі навіть від рук своїх же. Що можу вам сказати? Попав я в самий От нашей роты ни не осталось в живых, все погибли. Я сюда прибыл, здесь был трое человек. Мы в первый день 29 февраля прибыл я сюда и мы сразу же поехали на передовую, где я пробыл три дня, кое-как вы... выбрался оттуда у ранению. И как пронение меня просто сжёг во... минометом еще получил контузию. И пацанов всех потеряли. В живых нету никого. Не знаю, если завтра я уеду на КТ, что КТ покажет. Если вернусь живым, слава богу. Если отправят, то 50 на 50. Потому что нас отправляют просто... Живым не возвращается никто никого не осталось. Если взять тех, кто сейчас находится в части, они находятся в части. Другие же, к сожалению, увы, лежат двухсотыми. Кто-то сбегает, пятьсотится. Я прекрасно понимаю, я бы сам был убежал, но не могу. Обналят. Значит, только обналят, знаете. Обналят, это тебя сюда же привезут. И свои же тебя застрелят, и все скажут при выполнении боевого задания и пятое, и десятое. Вот так, вот. так, что, ребята, не знаю теперь, когда увидимся, если получится дозвониться до сестры, чтобы она пошла в прокуратуру, написала эту бумагу специально, чтобы меня, дома отпустили по семейным обстоятельствам. Так что, простите, молитесь. Всем удачи, всем пока. И про обетянки. цедруг друг Путина Владимир Киселев, лидер группы «Земляне». І він відмовився виплачувати мільйон бійцю за підбитий танк Абрамс. А ще минулого року він обіцяв прямо в ефірі по мільйону за кожен знищений Леопард та Абрамс. Ну а тепер Кісільов дав задню, заявивши, що обіцяв гроші тільки за «Леопард». Ми побідітелі лауреати премії «РУТВ», свій деніжний еквівалент. в размере миллиона рублей каждый передаем нашим бойцам, которые находятся на линии соприкосновения, на линии, в общем-то, мягко говоря, войны. И поэтому каждый подбитый, каждый завоеванный танк «Леопард» и «Абранс» мы будем премировать совместно с Министерством обороны. І все одно ж на Росії вірять їхнім обіцянкам. А тим часом депутат від «Єдиної Росії Андрій Ісаїв закликав враховувати на виборах увага голоси мерців. Адже саме цим російська демократія відрізняється від західної. Той каже Западна демократія та демократія сіюмінутна. Зараз угодити електорату, зараз проголосувати так. Президент говорив у поколіннях. которые ушли в поколениях наших предков, которые оставили нам нынешнюю Россию, и они имеют право голоса. И этот голос – это традиции, которые сложились и которые мы обязаны чтить. Ну що ж, та Росія дедалі більше перетворюється на якесь шепіто. Ось, до речі, один з засновників того чудо цирку Владімір Соловйов. кремлівський пропагандист номер один, вирішив звернутися до Польщі, Фінляндії та Литви, та й до всієї західної Європи. В цілому, тим більше, коли да виступає за розміщення сторони американського ядернеру, Фінляндія у себе строїть завод по проїзду зривчих вічеств. Удивітно, Да? Фінляндія. территория которая полностью простреливается нашими средствами поражения, а этот завод, очевидно, станет мишенью номер один в случае принятия, целью номер один в случае принятия такого рода решения. Литва просит в очередной раз бригаден», чтобы было размещено для того, чтобы в очередной раз слезать немецкому хозяину, как уже не раз бывало в истории этой недостраны. С огнем играете, с... с огнем играете. Только не говорите, что вас не предупреждали. Если кем-то принято решение уничтожить Россию, тогда э, у нас возникает законное право ответить. Да, для человечества это будет глобальная катастрофа. Для мира будет глобальная, глобальная катастрофа. Но я все-таки как гражданина России и, и глава российского государства. Тогда хочу задаться вопросом, а зачем нам такой мир, если там не будет России? Эта фраза, сказанная президентом 6 лет назад, вызвала очень бурную реакцию в наших либеральных слоях, в том числе и тех, которые на тот момент были очень близки к власти и чуть ли не в самой власти находились. Типа, ну зачем? Ну как же так? Только так. Іменно в такому контексті надо воспринимать і очень чітке предостережение западний, яке прозвучало з уст нашого президента 24 февраля 2022 года. Ну очевидно, що Соловйову не дає спокій. Останні новини про пакет допомоги США для України, адже загроз всім і кожному стало набагато більше. А ще нагебель з тебе просто в паніці від можливого ведення в Україну іноземного контингенту. Цель ввода, если такое случится, французского контингента не в том, чтобы, так сказать, переломить там ситуацию на фронте, и неважно, где они будут располагаться, на белорусской границе, на западной Украине, на границе с Приднестровьем. Цель, я думаю, это и, и, и не какая-то не стратегическая неопределенность, а цель это э, пощупать или попробовать, какова будет реакция России. Вот как очень депутат Государственной Думы господин Толстой сказал мы убьем их всех вот если будет реакция так сказать пусть даже чрезмерная чтобы их всех а уничтожить чрезмерно они пришли в армию врага. Мы убьем их всех. Мало этого. На примере леопардов и абрамсов французы должны понимать, они для нашей армии будут целью номер один. Среди бойцов начнется соревнование. Кто больше замучит французов? Но Макрон-то рассчитывает на то, что реакция может быть не такой, а Какая реакция мы, ну хорошо, дескать, на фронт не идете, оставайтесь там на Западной Украине. А мы пробиваем любую там. точку на территории Украины. Вот. Но и в Западной По... Европе тоже, если будет постоянно. Поэтому задач. я тоже считаю, что реакция должна быть предельно жесткой, если потом появится. Потому что если нет, тогда туда потянутся все. И поляки, и эти балтийские тигры со своими двумя танками. Все потянутся. Ну, что такая реакция, даже просто на гипотетичную возможность, То яке виття на болотах підніметься, якщо все ж таки іноземні військові прибудуть до України? Друзі, на цьому все обов'язково напишіть ваш коментар, все що думаєте про це почути, і чекайте на наступний випуск.